Ну что, друзья, всем привет! Сегодня я снова с телетеном, сегодня я снова на микроречке, чтобы потестировать свою новиночку в этом сезоне. Это Daiwa Luvias ST SF 1000 SP. Брал я ее специально под телетен, выбирал себе все-таки самый маленький вес катушки, и вот решил взять Daiwa Luvias. Прошелся метров 150 по реке, окунь как назло молчит, ни потычки, ни тычка, как говорится. Будем двигаться вверх по реке, посмотрим, что у нас из этого выйдет, кого мы сегодня сможем поймать или не сможем, не знаю, будет рыба в кадре, не будет, но, по крайней мере, катушечку мы сегодня с вами поюзаем. Погнали! Да, ребят, сегодня очень сильный боковой ветер, переходящий во встречный. Не знаю, может, из-за этого так рыба депрессует. В общем, решил двинуть на старую точку, на которой у меня практически всегда клевал окунь. Ну, даже если не в количестве, но клевал на постоянной основе. Сейчас попробуем здесь его выманить. Поставил небольшого вайтбейта, 0,2 грамма. Посмотрим, покидаем. Глядим, что к чему здесь на реке. Вода полный мутняк. Справа вот этот ручей, более-менее прозрачная водичка. И вот на пересечении, по идее, с грязной мутной водой должны быть поклевки. Я очень на это надеюсь, потому что ветер выдувает прям конкретную дугу. Довольно ветрено сегодня. По погоде сегодня где-то 15-17 градусов. Довольно прохладно. Я вот стою в футболке под ветром, прям некомфортно. Вот оно. Опа, ребята, кто это был? Огромный карась. Оторвал мормышку, короче, мне. Ни хрена себе. Вот это карасик был. Да. Может, кто возле берега тусуется. Да, что-то совсем не видно ни всплесков, ни активности. Непонятно, с чем это связано. То ли уже похолодало так резко, что рыба реагирует так плохо. То ли просто у окуня нет аппетита сегодня. Даже не знаю, что и сказать, если честно. Обычно с этой точки всегда очень хороший клев. Просто жесть. Просто жесть. Какие 0,15. Да, но ветер просто аж уши закладывает. Реально. Ах ты, был ударчик кого-то маленького. Скорее всего, наверное, уклейка. Где-то прям между вот этими двумя струями. Но это уж совсем маленькая рыбка. Вот он. Ха-ха-ха. Видел я выход. Видел. Ах ты, куда ты ушел? Соскочил. Ну ладно, что, от нуля ушли, уже хорошо. Я прям видел выход этот за приманкой. Проводил он ее до берега и тут же сразу атаковал. Неплохой барбос, но свалился, к сожалению.
Сегодня что-то окунек прям привередничает. Скорее всего, сказывается погода. Сейчас попробую ту дальнюю струю попробивать. Может, там на ней кто-нибудь тусуется. Там такие завихрения хорошие создаются. И как раз приманочку сносит вот сюда в обратку. Обычно мне тоже здесь удавалось поймать окуня, а он прыгнул то ли головой, то ли щука, кто-то крупный. Сейчас мы, наверное, туда с вами и переместимся, чтобы как раз обкидывать тот участок. Где-то вот здесь прям, под тем берегом, кто-то тусуется. Ну-ка, вот туда. Кто-то хороший там прыгает. Много мелочи, видно ее прям. Она как ветки плавает, такая темного цвета, скорее всего это уклейка. Среди вот этого всего кто-то сейчас прям прыгнул очень хорошо. Вон туда, под тот берег. Есть удар. Опа. Кто это? Опа-на. Это окунь, ребята. Ха! Мы его нашли. Ура! Хорошо заглотил ты прям. Сейчас будем тебя спасать, дружок. Так, дружище. Блин, ну отдай приманку-то. Приманка-то тебе зачем? Вот такой красавчик. Беги. Спасибо тебе. Ушел. Это тоже попсовое местечко. Там возле того берега очень хорошая, длинная, практически весь берег обратка, которая заканчивается вот здесь и снова уходит в течение. Вот такой здесь прям полукруг. Здесь тоже удавалось половить окуня в количестве. Под тем берегом прям рыба прыгает. Все-таки какая-то активность есть. Решил, ребят, достать тяжелую артиллерию. Поставил, короче, танту на 0,2 граммах. Сейчас попробуем обкидать дальние горизонты. Танта пообъемнее, будем надеяться, что она будет получше окуня привлекать. Да, что и следовало ожидать. В общем, ребят, окунь в полном пассиве. Прям надо делать очень долгую паузу и ждать ударчика. Хотя теплый. Вот такой барбос. Беги. Спасибо. Вот на веточке попал на том берегу.
Есть. Есть. Взял на паузе опять со дна. Небольшой. Ну вот ему нужна эта пауза сегодня. Без нее он не берет, к сожалению. И взял довольно глубоко. Будем спасать. Ну вот такой, ребят, красавец. Беги. Спасибо тебе. Ушел. Ну что, друзья, на этом я буду заканчивать свою сегодняшнюю полуторачасовую вылазку. Уже скоро стемнеет. В общем, какая-то такая сегодня получилась рыбалка. Окунь в пассиве стоит в обратках. Берет только на паузе и достаточно долгой паузе. Вот. Возможно, утром клев был получше или днем. Но вот сейчас есть то, что есть. В общем, рыбачил я сегодня на Телетен 2.0. Дайва Лювиес, 24-я тысячка STSF SP. Вот. И шнурочек 01 дуэль. В общем, надеюсь, рыбалочка вам понравилась. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Вы были на канале Мормой МСК. Отпускайте рыбу. Всем пока.